щедро дарить вашим ученикам тепло своей души. Спасибо говорим, конечно, и родителям своим. Забота ваша, внимание, терпение так помогали нам всегда. Но признаемся, с сожалением, бываем глухи иногда. Мы к вашим просьбам и тревогам, сомнениям, горестным непонимание стена вдруг вырастает между нами. И кажется, порой она не может рухнуть даже с помощью цунами. Но мы ведь любим, любим вас, хоть чувства часто держим под секретом, и наша сдержанность подчас мешает нам признаться в этом. Спасибо вам за то, что вы о нас заботились, учили, защищали, за то, что детство сами освоит вас, достойно нас людей вы воспитали. Прощаемся надолго, не привыкли расставаться мы. Сколько раз встречались на уроках, а теперь расстаться мы должны. Грустно, что не сядем мы за парты. Грустно нашу школу покидать. Жизнь теперь оценки будет ставить, и хотелось бы надежды устали. Значит, хватит. Торжество, прощай. Пусть звенит аккорд последний в зале. Школьный вальс. Залог свидания. Символ детства. Радости и счастья. Thank you.
Давно, друзья веселые, простились мы со школою, но каждый год мы в свой приходим класс. В саду березки с кленами встречают нас поклонами, и школьный вальс опять звучит для нас. Сюда мы ребятишками с пеналами и книжками ходили и садились по рядам. Здесь 10 классов пройдено, и здесь мы слово «Родина» впервые прочитали по складам. Удачи вам всем! Удачи! Благополучия!
здесь мы, только мир с юга. Каждый хочет любить, и солдат, и моряк. Брат, завтра такой не будет. Каждый хочет любить. Каждый хочет любить и солдат, и моряк. Только ты наш юга. Каждый хочет любить. Ура! Здравствуйте, дорогие выпускники. Счастья, здоровья вам. Мне не знакомы, вдруг потерять снова и снова и по глотку. Только розетка хищничку свою и все вместе. Ночь видна, не забыта первая любовь. Первые слова угасла. Небо на глазах.
глазах, закрывая руками, в голове мелькают осколки фраз. Настал этот день, мгновение расставаний, и капельки дождя стекают с глаз. Я привыкла жить мечтой, скоро стану я совсем другой. Закрывая эти двери, мы прощаемся с тобой. Всем счастья, здоровья, успехов, любви, удачи и всего самого наилучшего. Чтобы все были здоровы и все было у всех хорошо. Все их мечты, чтобы сбылись. Счастья, удачи и благополучия. И желаю, чтобы все когда-нибудь вот собрались так же и отмечали этот праздник хорошо, как и сейчас. Все самое лучшее. Любви, здоровья, долгих лет жизни. Галине Казимировне я желаю крепкого здоровья, а своим одноклассникам всем, чтобы все поступили туда, кто куда хочет, желательно на бесплатное и на высшее. Желаю всем, всем здоровья, счастья, чтобы все поступили. Галине Казимировне здоровья, счастья, чтобы пришли нам на смену такие же, как мы. Я желаю всем моим одноклассникам, чтобы они сдали хорошо ЦТ, набрали очень много баллов, поступили туда, куда они хотят сами. А Галине Казимировне я желаю того, чтобы у нее было хорошее здоровье, чтобы она прожила много-много лет еще, проработала в нашей школе, чтобы ее очень хорошие ученики попали. Пошла своему классному руководителю самого наилучшего. Терпение на нас, таких, какие мы есть. А моим одноклассникам, которых я очень сильно люблю, счастья, здоровья во всех их начинаниях, успехов. Спасибо Галине Казимировне, что она нас ввела в взрослую жизнь, а ребятам желаю, чтобы у их будущее было счастливое и доброе. Я хочу пожелать Галине Казимировне здоровья, счастья, ну и всего наилучшего. Мы ее любим, очень, ну весь класс ее любит, и спасибо ей, что она нас доучила 11 классов, и своим хочу пожелать, ну, одноклассникам счастья, здоровья, чтобы они поступили бесплатно и куда они хотели. Я желаю всем веры, надежды и любви. Желаю всем, чтобы все их мечты сбылись, и они поступили туда, когда они хотели. Желаю каждому большой удачи в их жизни и больших побед. Желаю всем везения, удачи и терпения в их будущей жизни. Всем желаю счастья, здоровья, удачи, также хорошо дать централизованное тестирование. Галине Казимировне я хочу пожелать крепкого здоровья, поблагодарить ей и большой поклон дать, что она нас как поставила на ноги, мы как бы вступили на одну ступеньку выше. А своим одноклассникам я хочу пожелать, чтобы все мечты, которые они в этом году загадали, конечно, сбылись. Ну, конечно, в первую очередь хочу сказать, что я всех люблю, всем счастья, здоровья, любви, поступить, ну и всего самого наилучшего. А вот это не надо снимать. Все. Ну, желаю счастья, здоровья. Привет маме, папе. Желаю удачи и побед, и голубых рассветов, долгих счастливых лет, дружбы вашей теплом согретой, ясных солнечных дней и теплых ветров почаще, а в личной жизни вашей любви большой, настоящей, удачи, ура!